Как вы знаете, в тибетской медицине мы выделяем 3 доши: ветер, желчь и слизь. Бывает и выделяем в зависимости от 3 дош 3 типа личности: люди ветра, люди слизи, люди желчи. Конечно, существует множество комбинаций этих дош, но сейчас говорим только о 3 дошах: ветер, желчь, слизь. И конкретно сейчас говорим о людях конституции ветра или люди ветра. Это люди очень чувствительные, которые постоянно находятся в состоянии поиска, и у этих людей постоянно где-то что-то беспокоит, какие-то боли или тревоги, или напряжение и так далее. И эти люди постоянно находятся в состоянии легкого психоэмоционального напряжения. И очень много наших пациентов встречаются именно этой конституции, и мы с ними очень хорошо работаем с помощью фитотерапии, тибетских травяных сборов, и с помощью различных методик, процедур тибетской медицины. Это иглорефлексотерапия, массажи, прогревание, остеопатия и так далее. Люди ветра — это не просто одни какие-то люди, все одинаковые, нет. Люди ветра отличаются между собой очень сильно. Поэтому каждому человеку мы подбираем индивидуальное лечение, которое подойдет в данное время и в данное состояние.